А как сделать ремонт, чтобы он смотрелся дорого? Потолок делаем с теневым профилем и красим цвет стен. Так выглядит намного эстетичнее. А стены какие лучше сделать? Стены делаем нейтральных оттенков. Трендовые оттенки этого года — бежевый, серый. А плинтус какой? На плинтус лучше потратить побольше денег и сделать его теневым. А двери тогда какие лучше выбрать? Двери лучше выбрать скрытого монтажа и сделать его в потолок. Так выглядит намного богаче. А кухонный гарнитур? Стой! Кухонные фасады лучше сделай до потолка. Так не будет некрасивого зазора. Спасибо.